Вот несколько причин, почему вам необходимо срочно заменить разбитую шаровую опору. Первое – это опасность на дороге. Если шаровая опора полностью сломана, это может привести к полной потере контроля над колесом, что может вызвать опасность для всех находящихся на дороге. Второе – ухудшение управляемости. Если шаровая опора повреждена, она может не контролировать движение колеса, что может привести к проблемам с управляемостью. Это особенно опасно на высоких скоростях и при поворотах. И последнее – разбитая шаровая тянет за собой всю остальную ходовку.